Всем привет, меня зовут Оскар и с вами канал IT Verdict. И сегодня во вступительной речи я постараюсь говорить как можно меньше, дабы побольше времени уделить герою сегодняшнего выпуска. Да, мне наконец-таки пришел новый монитор с Gearbest, который я очень и очень давно ждал. Это модель HKSEI Q320 Pro. И давайте сразу перейдем к внешнему виду, поскольку тут, как вы видите, есть что обсудить. Ну и первое, что, конечно же, бросается в глаза, это то, что он огромный. Те, кто знаком с тем, как формируется название модели, у большинства мониторов уже знают насколько. Да, это целое 31,5 дюйм, и сразу же выскажу свое мнение на этот счет. Если монитор стоит на столе прямо перед вами, то брать монитор еще большей диагонали, кроме изогнутых моделей с отношением 21 к 9, не имеет никакого смысла. Это очень большая диагональ, и более того, в идеале я бы, наверное, даже повесил его на стену. Благо на задней стороне имеется весокрепление. В целом, к его диагонали я привык уже за первые несколько дней, и сейчас я расскажу, что мне помогло в этом. Во-первых, это 2К разрешения, 2560 на 1440 точек, что для такой диагонали является самым адекватным вариантом, на мой взгляд, как и Full HD на 24-дюймовых мониторах. Во-вторых, что было очень важно для меня, это ADS IPS матрица с отличной цветопередачей. Дело в том, что все мои прошлые мониторы были на TN матрицах, и когда я делал свои видео, было очень тяжело настраивать цвета из-за не всегда реалистичного их отображения. Ну и, наверное, не стоит объяснять, что цветопередача на IPS гораздо выше уровнем, и работать в пакетах, где требуется реальное восприятие цвета, становится в разы приятнее. Ну и, естественно, такая матрица способствует гораздо лучшим углам обзора. Ну и в-третьих, у монитора матовый экран, и да, можно выставить режим динамической контрастности, но об этом позже. Теперь, что касается остальных характеристик. Монитор обладает частотой обновления 60 Гц, временем отклика 8 миллисекунд и соотношением сторон 16 к 9. Как видите, монитор просто идеально подходит для работы и, казалось бы, совсем не подходит для игр. Однако, постойте-ка. Как видите, играть на нем все же можно, и это во многих моментах оказывается даже очень приятно. К примеру, при игре в тот же PUBG во многих моментах я вижу в отдалении полноценный силуэт противника, в то время как мой напарник с аналогично выставленными настройками графики и на Full HD разрешении не видит фактически ничего, кроме точки. Однако объективности ради, герцовку и время отклика все же стоит записать в минусы, если рассматривать этот монитор исключительно как игровое решение. С другой стороны, для того, чтобы получать стабильные те же 144 Гц в 2К разрешении, нужно обладать и соответствующим железом, где только оперативная память, скорее всего, будет стоить дороже, чем этот монитор. Продолжим осмотр. Монитор очень тонкий, около 11 мм, и расширяется только в нижней части. Рамки у монитора также достаточно узкие, около 14-15 мм. Справа сзади имеется отверстие для кенсингтонского замка. Стойка металлическая, и угол меняется только по вертикали. Ножки на стойке прорезиненные, и монитор на ней держится очень надежно. Комплект разъемов для подключения к ПК здесь вполне стандартный и отсутствует разве что DisplayPort. В наличии и HDMI, и VGA, и DVI разъемы. В остальном нет никаких разъемов для наушников и прочих абсолютно ненужных для монитора дополнений. Справа в нижней части расположены кнопки управления меню, и сразу поговорим о нем. В первом разделе мы можем настроить яркость, контрастность или выбрать один из пресетов. Это пресет для текста, фильмов, игры или стандартный вариант, в котором вы можете самостоятельно регулировать значение яркости и контраста. Ну и далее идет переключение DCR, которое включает либо отключает режим динамической контрастности, который, кстати говоря, переключает пресет в значение стандарт. Далее у нас идет пункт, где вы можете откалибровать изображение в плане его размещения на экране, а также выбрать соотношение сторон между 16 к 9, 4 к 3 или автоматический режим выбора соотношения. В следующем пункте меню вы можете настроить цветопередачу, опять же переключаясь между предустановленными профилями, либо настроив пользовательский режим.
В пункте настройки OSD вы можете настроить само меню монитора, его прозрачность, время отключения, позицию и самое главное язык. Дело в том, что когда монитор только приходит к вам, язык в меню выставлен китайский. Поэтому запомните, где это находится. Это 4-й пункт основного меню слева и 1-й подпункт в нем. Далее идет меню, в котором можно сбросить все настройки монитора на стандартные, а также настроить его автоотключение. Ну и в последнем меню вы можете выбрать горячие кнопки, которые будут назначены на кнопки вперед и назад. Это либо настройка яркости и контрастности, либо выбор профиля и включение или отключение динамической контрастности. А ниже вы можете выбрать порт, с которого будет поступать сигнал. Теперь несколько нюансов. Во-первых, комфортное расстояние для использования данного монитора лично у меня не менее 50 см от него. То есть для него желательно достаточно глубокий стол, чтобы вам не приходилось сидеть впритык. Что касается доставки, то тут есть два нюанса. Один положительный и другой отрицательный. Что касается минуса, то монитор поставляется с двумя шнурами в комплекте. Один это провод HDMI на HDMI стандартный, а вот второй это шнур питания, который не подходит к нашим розеткам. Однако в самом мониторе гнездо стандартное, и поэтому подобный шнур вы можете легко заменить, взяв другой со старого системника, например, либо же купить переходник под нашу розетку. Еще как вариант, можно при заказе попросить положить этот сетевой шнур именно под наши розетки, и вполне возможно вашу просьбу исполнят. А вот плюс состоит в том, что несмотря на очень компактную для такого монитора коробку, упакован он был очень хорошо. Мало того, что заводская коробка монитора упакована в упаковочную бумагу и дополнительно несколько слоев картона, так еще и в самой коробке монитор всюду окружен пенопластом и плюс сам находится в мягком пакете. Так что даже если коробка при транспортировке немного пострадает, то с монитором все равно все будет в порядке. Ну и конечно же, что касается выводов. В целом я более чем доволен тем, что я получил. Да, 60 Гц в играх, однако в то же время на этом мониторе я вижу гораздо больше, особенно тех же противников. Что касается цветкора и работы на нем, то это вообще одно удовольствие, особенно с учетом такой огромной рабочей зоны и отличной цветопередачи. Ну и один из самых важных нюансов это то, что цена на данный монитор не достигает даже 16 тысяч рублей, что при таких характеристиках, на мой взгляд, очень и очень доступно. Теперь, что касается минусов, сюда я могу отнести то, что он не поворачивается влево и вправо и отсутствует дисплей-порта, поскольку в 2017 году, на мой взгляд, дисплей-порт должен быть в каждом мониторе. В общем, решать, конечно же, вам, а лично свое мнение я уже озвучил в конце ролика. И да, прежде чем закончить, хочу напомнить, что 11 числа стартует грандиозная распродажа на AliExpress и Gearbest. И прежде чем с головой окунуться в эту распродажу, я хочу напомнить тот факт, что зачастую некоторые магазины на том же AliExpress искусственно симулируют скидки. То есть сначала они повышают цену на товар, а в день распродажи, соответственно, ее сбрасывают. Поэтому, чтобы избежать ненужных покупок, думая, что это скидка, советую установить вам все необходимые приложения, точнее расширения для браузеров, которые позволят оценивать и отслеживать цены, которые выставляют продавцы. Так вы сможете купить именно те товары, которые действительно получили необходимые скидки и стоят своих денег. Что ж, на этом все. Спасибо за внимание. Надеюсь, этот выпуск был для вас интересным, возможно, полезным. Если это так, оценивайте его, как считаете нужным. Подписывайтесь на канал обязательно и увидимся в следующих выпусках. С вами был канал IT Verdict. Пока. Дорогие друзья, если вы покупаете электронику в китайских магазинах, то очень рекомендую посетить созданный нашим каналом агрегатор товаров. Он располагается на странице ВКонтакте, где вы найдете только лучшие товары от крупнейших китайских торговых сетей. При этом мы избавим вас от многократных повторов одного и того же товара и от недобросовестных продавцов. Из функций вы сможете подписаться на интересующую вас рубрику, оставить заявку на поиск интересного вам товара, а также вы сами сможете найти интересующий вас девайс через поиск по рубрике или в каталоге товаров. Мы будем рады вашей поддержке.